Всем на экран в Фьюзе, с вами Космос, и сегодня мы играем в Geometry Dash. Впервые я играю в Geometry... Ой, то есть не впервые, а впервые на видео я играю. О, видно. Это. Короче, сегодня я еще не знаю, что будем проходить, но, наверное, The Tower. Да, я его прошел полностью, но просто для видео я готов еще раз пройти. Может, босса не убью, потому что не получалось убить сразу. О, залагал. Короче, давайте проходить. Я попробую, наверное, еще ачивки. Но я не уверен. Ой. Ой, может, время ну точно потому что тут мне тяжело было собрать монет. А на время я более-менее могу. Давай! Да, сюда! Успел. О! Сюда. Кстати, можно попробовать на еще одну монету. Сейчас я хочу посмотреть, что там дает. Ладно, это. Ну не лагай! Вот. Ну для меня не подходит. Ща. Так, есть предложение. А какое, не знаю. Я за записью попробую вторую монету собрать. Так, вторую. Я походу помню, что это за уровень. Это тот самый уровень, который я ненавижу, наверное. Из-за примерно наполовину босса. О нет, дальше будет так тяжело. На время я вряд ли это пойду. Потому что я не ютубер. А, да блин! Есть идея. А хотя нафиг. Уже все. Да! Вот сейчас самое жесткое начнется.
О, вот этого не ожидал. Опа. Не судите строго, что я плохо играю, я нубер. Я ветеран новичков. Я не умею играть. Сюда прошу. Нет! Ладно. Ну это я уже вряд ли пройду, ну да ладно. Третья подземелье. О, нет, я помню. Well met. Вряд ли я это на время смогу пройти. Ой. You shouldn't be here. Well met. Ой, да блин! Не, ну на You время я shouldn't уже... be here. Well met. I'm warning you. Да ты издевайся, как меня бесит You эти shouldn't be уровни. here. Well met. Да я пройду это обязательно. Робот. I'm warning you. Фигово. Прокраска! Нифига. Вот это меня бесило. Так. Так. Скорее я попал. Вот так! Dare defy the Lord of Нужен робот Darkness. новый. Фигово. How bold of you, peasant. Your power is meaningless. Another time. Конечно, его крик — это особый вид искусства. О, нет. А, нет. Это еще возможно. Да блин, куда я полетел? Ну это вопрос ко мне. А еще вон там. Во, есть. Ну, конечно. Welcome complete. И последний. Да! Как я ненавижу тату. Я ненавижу тут 3 уровня.
уровень с боссом. На втором. Этот уровень, где вот эти фигни. И последний. Финальный босс. Сюда. Вот тут есть. Вот. Но главное вовремя пройти. Нет! А, вот. Вот это... Да блин! Вот это, конечно, лошара. Да блин! Бесит эта фигня. Фух. Intrusion detected. Давай, неси уже. А, точно. Ah, welcome. Well. Вот это я, конечно, лошара, реально. Да давай, прыгай. Ah, welcome. Welcome. Вот тут есть. Вот. Я пытаюсь собрать все монетки. А еще смотрите, вот тут есть. Только смотрите, если вы на следующем уровне умрете, то там все. Вы заспавнитесь опять там, и надо опять собирать это. Тут надо просто ключи собрать. Когда все разбегутся, когда этот будет нетронутым, действуйте. Вот так. Тут, ну как-то-нибудь аккуратно. О! И вот тут начинается самое жесткое. Эй, Иржа, начни! Ой, по привычке. Тут каждые 3 вот эти фейербола будет зеленый. Если зеленый не идите, зеленый вас убивает. Ну, если вы думаете, как в некоторых играх, типа вот сразу делаешь это все.
попыток вчера прошло. Даже не вчера. О! Даже не вчера. Потому что вчера я сидел до 3 часов ночи и не смог пройти. Нет, ну я знал. Давай! Нападай! Давай, давай, нападай. На! И у меня вопрос к монстру. Зачем он стреляет зелеными, если его можно убить зелеными выстрелами? Старайтесь идти в угол. Ну, когда третья стадия. Вроде. Потому что вы его просто станете на лазер. О, нет! А хотя, о, да. Вот это блин экстрим. Да! Лошадь. Но от тебя такого не ожидал, конечно. Ну все, мы победили. Сколько? Почему 2 остается там? Нормально. Как-то я быстро прошел, я думаю, это дольше будет. О, кстати, заходите в магазин и вот так вот долго-долго делайте. И он будет писать и вам даст вот эту штуку. Хочу робота купить. Где робот? Ну, я видел робота. Во! Прикольно. Так. Я хочу посмотреть ачивки. Тут 2 выполнены, осталось еще одна. Ну, это вообще-то, как понимаете, это почему у меня 2? Ладно. Ой. Ну ладно, всем спасибо за просмотр.
Ждите еще видео по Game Dash. Всем пока-пока.